Вот первое место, где я в Америке словил рыбу. Вот здесь забросил и вот сюда вытащил. Но пока разговаривал с американцем, что это первая моя рыба в Америке, она убежала. Но она была возле берега, я ее просто держал в воде и разговаривал. Вот, это был небольшой малоротый бас, судя по всему. Короче говоря, с починами меня.